1 декабря работала, как бы, ну, помогала волонтерам под руководством Ханенко, Мусия, Гука, Сывака. Да, это эмоциональные люди, да, они хотели сделать порядок. Единственное, в чем их можно обвинить, как бы, это в определенной бюрократии, что они хотели порядка написал заявку, получил медикаменты. В данной ситуации ребята вот обвиняли склады, склады, склады. Да, нам было предоставлено помещение храма на Михайловском для больных, но не для складов медикаментов. Принимались решения вывозить куда-то медикаменты. Жители Киева помогали предоставлять помещения складские, чтобы там можно было сложить. Медикаменты. Я с 18 числа была на Грушевского с 8 часов утра со второй сотней. После чего, когда Биркут пошел, мы оказались на Майдане. С Майдана я оказывала помощь, переместились в проспелки. На проспелках 1, 3, 4 были развернуты медпункты. На первом этаже была полностью развернута хирургия. На третьем этаже оказывалась помощь. Ребята подвозили препараты, те же, которые привозили препараты, увозили больных за недостаточностью скорых. Да, была такая ситуация. Были определенные моменты. После чего, когда горели профспилки, все перемещались на Михайловскую, несли препараты все, бежали все, несли больных все. И ГУК, и Ханенко, и Муси. То есть все принимали участие. Есть масса врачей, которых сюда не пригласили. По какой причине, я не знаю. То есть получилась конференция в одну сторону. Мы не имели права на защиту. Мы не имели права предоставить факты свидетелей, ребят, которые действительно подтвердили, что наше руководство выполняло ту же работу, которую и мы. На Михайловском в 3 часа ночи, ну, с 3 до 5, когда возле отеля «Казацкий» открыли медпункты, на месте млинси, булочная, нам сверху с Михайловского спускали препараты, шовный материал. У ребят в основном были паховые раны. Шили через каждые 2-3 минуты, передыха не было пять часов я поднялась на Михайловский, где увидела, как возле алтаря наравне с бойцами лежит и Ханенко, и э, Мусий. Подошла к гуку. Говорю, Андрей Петрович: много ребят. Он просто наклонил голову и отошел от меня. Он говорит: пойди отдохни, вы все устали. Я говорю, Нет, еще не время. Когда в 8 часов спускался Беркут по Михайловскому вниз, казацкому отелю, можно задать вопрос, где были все эти люди, которые только что демонстрировали свое как бы, участие в этих всех мероприятиях. В данной ситуации, в данной ситуации, все наше руководство я видела в, полностью во всех, они принимали в действиях участие, помогали нам тем, чем они могли. Насколько они могли. Я не могу сказать, что не хватало препаратов. Очень много ребят. И сейчас, когда, вот, допустим, уже кто-то на квартирах, кто-то в госпиталях. Сейчас отправляются ребята. Я пробегаю, меня останавливает ГУК и задает вопрос. Света, никого не нужно отправить в Польшу? Света, никого не нужно во Львов отправить? Света, никого? У нас три мальчика на квартирах. ГУК лично проспонсировал э, бензин. Водителям из Автомайдана, чтобы у меня была возможность каждый день ездить на перевязке, чтобы ребят не возить туда-сюда. Мы собираем сейчас автобусы, машины с препаратами и отправляем вслед за ребятами, которые уехали на лечение. А где вы их собираете? Со складов? Да, собирают? со складов. У меня вот еще у меня такой вопрос. Они зашли, они сделали съемку. Они свободно зашли, им никто не препятствовал. Может? По какой причине идет обвинение? Что вы скажете по поводу того, что те препараты, которыми должны были комплектоваться мобильные бригады медиков, изымались и не выписывались медикам в необходимый срок? согласно той заявке, которую медики формировали. То есть, насколько я понял с пресс-конференции, медики, меди, мобильные бригады медиков не имели возможность получать необходимые, необходимые медикаменты для того, чтобы адекватно реагировать на те ситуации, которые возникли во время штурма Беркутом протестующих. Я не могу подтвердить эту информацию ввиду того, что все медики выбегали с укомплектованными аптечками или рюкзаками. Комплектация рюкзаков и аптечек происходит и сейчас на Трехсветительской, по заявке, даже в телефонном режиме. И то, о чем идет речь, что не было препаратов, это, я считаю, мягко сказано, бред. А как вы отреагируете тогда на ту ситуацию? Вот скайпом включали парня, которому отрезали пальцы на руке обыкновенными ножницами. В тот момент, когда на складах и уже до этого момента было предоставлено хирургическое необходимое оборудование, которое потом забрали и отвезли на склады. И вместо того, чтобы использовать это хирургическое оборудование, медики вынуждены, вынуждены были работать канцелярскими ножницами. Я не знаю, откуда эта информация я не услышала от этого мальчика, что я услышала, что его привели на профспилки на третий этаж, с третьего подняли на четвертый этаж, а с четвертого его отправили в скорой в семнадцатую больницу. Это та информация, которую я услышала от этого мальчика. Теперь он в Польше, насколько я так понимаю, лечится. Можно задать вопрос, кто его туда переправил? Очень много в этой конференции, очень много осталось вопросов неотвеченных. Очень много комментариев непонятных. Много сказанных слов в обвинение кого-то необоснованных. Вот обвинили Гука Андрея Петровича. Он нахамил кому-то, он что-то сказал. Этого не может быть физически. Я знаю этого человека не так давно, но этот человек настолько отзывчивый, настолько внимательный каждому медику, каждому человеку, каждому бойцу, когда к нему даже обращаешься в ситуации, я не хочу, допустим, я не успеваю, мне надо без списка... Две минуты осталось у вас. Без списка мне нужно взять препараты, я могу подойти, и любой медик может подойти и сказать, Андрей Петрович, мне срочно надо то-то, то-то, то-то. Он говорит, Наталья, пожалуйста, собери то-то, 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 но потом напишите заявку. То есть в любом случае заявка должна быть. На кого она оформляется? Для чего она оформляется? Почему? Потому что есть очень много псевдомедиков, которые, выписывая препараты, могут их использовать не по назначению. По этой причине, как бы, судите сами.